Привет, ребята, с вами Владиславикс. И сегодня будет поездка на трамвае БКМ 60-102 на номере 7 от остановки Площадь Мясникова до метро Партизанская. Кстати, если вам это видео понравится, ставьте лайки, подписываемся на канал. Ну а мы этот ролик начинаем. Нам не нужна единичка, там вот едет. Мы ждем 7. Но она по будням ходит. Посмотрите, вот такое вот расписание. Сейчас выйдет. Быстрее выезжай, быстрее. Мы тебя ждем. Сейчас приблизится он к нам. Сейчас будет подходить к нам. Подъезжает 7. Наконец-то. Прошлое видео была поездка на 1 трамвае. Ленинградской. Осторожно. Первый зупиняется. Припынок Ленинградской. Наступный припынок Свердлова. Наступный припынок Свердлова. Осторожно. Первый зупиняется. Положение пассажиров. При уходе у транспортных средств сжимайте заплечник и мировой стильник в руках.
Стадіон Динамо. Наступний припинок стадіон Динамо. Осторожно, первый зупиняется. Положение пассажиров. Уступайте месте несения пассажиров в степени законного сроку, держаться машинам, инвалидам и пожилым людям. Припинок стадіону Динамо. Наступний припинок ліцей БДУ. Наступний припинок ліцей БДУ. Осторожно, первый зупиняется. Поважанные пассажиры, при входе с транспортного пробку не забывайте свои речі. Повідомляйте про речі, які знаходяться у салоні без нагляду у водителю, а також по телефоні 102. Припинок ліцей БДУ. Наступний припинок БАТ Гортига. Наступний припинок БАТ Гортига. Осторожно, первый зупиняется. Державные предприятия Минтранс проводят набор на курсы по подрихтовке водителей троллейбуса и автобуса за курс срока у предприятия с наличием продуктов команды. Перед повышения выплачивается заработная плата по мере до 1000 рублей. Международная интеграция интернета. Телефоны для доверия. 829 850 24 05 375 17 215 86 04.
Наступний припинок Захарова. Осторожно. Первый зупиняется. Державные предприятия Минздрав запрошение на постоянную працу водителей автобусов и троллейбусов. Телефонный предобед плюс 375 17 219 86 74 плюс 375 17 219 86 04. Припинок Захарова. Наступний припинок Чапаєва. Наступний припинок Чапаєва. Осторожно. Первый зупиняется. Припинок Чапаєва. Наступний припинок Платонова. Наступный припынок Платонова. Осторожно. Первый зупиняется. Поважание пассажиров. Проведите транспортную сродку, не забывайте свои речі. Повідомляйте про речі, які знаходяться у салоні без нагляду водителя, а також по телефоні 102.
Припинок Платонове. Наступний припинок Ботанічне. Наступний припинок Ботанічне. Осторожно. Двери зачиняются. Помазание пассажиров. Уступайте место для сидения пассажирам с детьми, дошкольного взрослу, тяжелым машинам, инвалидам и пожилым людям. Припинок Ботанічне. Наступний припинок Завулок Козлове. Наступний припинок Завулок Козлове. Осторожно. Двери зачиняются. Державное предприятие Минтранс проводит набор на курсы по подготовке водителей троллейбуса и автобуса за конструкторов предприятия с наличием продуктовых команд. Перед звучанием уплачивается заработная плата в размере до 1000 рублей. Международный заняться интернет. Телефон для доверия 829 850 24 05 375 17 219 86 44. Кстати, находится трамвайный парк.
двери зачиняются. Наступний припинок – станція метро «Тракторний завод». Наступный припынок – станция метро «Тракторный завод». Осторожно, двери зачиняются. Державные предприятия Минтранс запрошили на постоянную працу водителей автобусов и троллейбусов. Телефонный ледовед плюс 375 17 215 86 74 плюс 375 17 215 86 44. Тракторный завод. Наступный припынок – Валеево. А что тебе там делать? Это с внуком погулять? Нет.
Наступний припинок Валієва. Осторожно. Первый Туда-сюда зупиняется. кататься. Нет, тяжелее там. Сейчас вот есть. Таки живут, а? Хочу кататься. Поехала еще. Хочу включить. Поехала еще и там, что кататься. Деньги накатывать. Что сейчас? Что сейчас? Что делаешь? Идите голосовать. Надо. Припинок Валієва. Наступний припинок ВАЗ 50 водка 30. Наступний припинок ВАЗ 50 водка 30. Осторожно. Первый зупиняется. Припинок ВАЗ 50 водка 30. Наступний припинок станція метро Партизанський. Наступний припинок станція метро Партизанський. Осторожно. Первый зупиняется.
Наступний припинок Народне. Ой, капелька упала из облака. У нас-то дождик. Наступний припинок Народне. Осторожно. Первый зупиняется. Сейчас будет. Ну что ж, ребята, если вам понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, делитесь видео с друзьями и обязательно пишите интересные комментарии. Ну а я погнал домой. Спускаемся на метро Партизанская. Так. Так. Холодно как-то. Ё-моё. Все, мы приехали. Идем в метро. Так. Все, всем пока.